Доброе утро всем, Красноярская. Вот так я пытаюсь выглядеть сейчас. И вот так я прилетела, просто 6 утра. Я, естественно, ничего не умывалась, ничего, просто вот как была, так и легла, разделась и рухнулась на кровать. Встала вот в таком виде. И смотрю на себя и думаю, боже, надо что-то с этим делать. В общем, пошла в душ, маленько попыталась привести себя хотя бы в порядок. И сейчас моя задача позавтракать, то есть пообедать. Смотрю сейчас на улицу, и в воздухе что-то летает. Что-то белые, какие-то хлопья, похожие на снег, но это не снег точно. Видимо, тополиный пух летает уже. Так что, аллергики, держитесь. В общем, Артем позвонил с утра и сказал, что мы идем кушать куда-то, завтракать. И мы пришли куда? На чердак, на свой любимый чердак. Завтрак-обед, потому что время уже 1:30 дня. А во рту маковой росинки-то и не было, как говорится. Ну, я, кстати, огурец дома съела. Не удержалась. Та-дам! Ну что же, с момента вот последнего записанного фрагмента видео прошло почти 5 часов. И я, короче, не посмотрела никакое шоу «Кондитер». Я просто легла и даже не успела ничего включить. И вот так раз, и меня вырубило. Я так хорошо поспала. Мне вот, ну, я не знаю, по лицу видно, что я отдохнула. Я прям реально отдохнула и кайфанула. Выспалась. Время сейчас 18:20. И я такая прям на бодряке. Я готова что-то делать, куда-то идти. Можно на улицу. В общем, круто. Ночью тоже буду спать, и завтра вообще персиком проснусь. Проснулись, улыбнулись и готовы для чего? Правильно, для чая с чем-нибудь сладким, вкусным. Иван, кстати, стоит. Не разбирала еще. Не знаю, сегодня, наверное, не буду его вообще трогать. Там особо ничего такого нету, там просто шмотки, ничего с ним не случится. Я достала сегодня себе только вот косметичку с кремами со своими. На улицу выходила, кстати, мазалась вот этим SPF, который мама мне подарила. Вот, надо защищаться от солнца. Вот, смотрите, цветы. Сухоцветы, точнее, уже. Помните, мне их Вика дарила на день рождения? Вот такие они красавчики стоят. Артем их не выбросил. И они такие. Слышите? Хруст. Безе. Вот не знаю, сохранить их или нет. Сухоцвет, это же модно. Не знаю, не пахнут они, конечно, ничем. Но вроде как на стиле. Я подумаю над этим. На столе у меня упаковка огурцов. Я же огуречный маяк, я не могу без огурца. Я с утра вот просто варварски разодрала упаковку и сожрала один огурец. И печенье казахстанское. Я его довезла, таки вот оно, целенькое. Все с ним хорошо. Но я пока его не хочу, потому что я зашла в ромовую бабу после чердака. И взяла, ну не удержалась, но я же люблю шоу «Кондитер». Блин, так они там едят аппетитные эти тортики, что ты просто сидишь и думаешь, я тоже хочу. И что, и что? И тут у меня Наполеон. Красивейший, вкуснейший. А здесь круассаны с грушей. 2 штуки мне и Артему. Сейчас ставлю чайник, короче, и будет мне очень-очень вкусно. Но вот это топ. Вышла я на улицу подышать воздухом. Солнышко вроде светит, но от солнышка толку вообще никакого, потому что ветер. Вот, соответственно, прохладненько. Вот я в кофте флисовой этой своей, и мне прям, ну, свежо, если честно. Особенно после Казахстана прям как-то не особо, потому что там когда жара, там, ну, прям жара, пекло, ветра нет. А здесь вот вроде что-то светит. Но толку-то особо
Вот сейчас чуть-чуть покручусь возле дома, да пойду обратно. А в Красноярске зацветает сирень. Смотрите, какая красота. Запах вообще нереальный, ароматный. Только-только она начинает распускаться. Красивущая, смотрите. Прям рядом с домом. Я сначала не обратила внимания, думаю, чем пахнет так вкусно. А это сирень. Но она здесь какая-то беленькая, правда. А вот есть такая. Ой, красота. Вообще обожаю. В Казахстане она всегда уже там в начале мая уже отцветает. А здесь только-только начинает. Очень красиво, очень ароматно. Что, ребят, сегодня День России. И вот такая красота у нас видна с балкона. Смотрите, мост подсветили триколором. И салюты бахают. Ну, на камеру, конечно, это так не очень, да, выглядит. На самом деле очень красиво. И сам прикол, что нам туда ехать не надо. Все же едут в центр смотреть. А мы с балкончика, с высоты полета птичьего наблюдаем. Каждый год. Новый год, 9 мая, вот всякие такие праздники крупные, салютики мы не выходя из дома смотрим. Ну что, всем доброе утро в новом дне. Сегодня третий день после того, как я вернулась из Казахстана, и я только-только начинаю разбирать чемодан. Вхожу в рабочий ритм, в домашний, знаете, вот в эти дела. И вот уже разобрала одну почти половинку. Книгу, кстати, которую вот я ее брала с собой, я ее там ни разу не прочла. Вот как я остановилась на вот этой паре здесь, так я и, короче, там не до нее было. Вот, поэтому осталось разобрать сейчас вот эту часть. И в принципе все. Я успела сделать практически все домашние дела. Я протерла везде пыль, прибрала пол, осталось его только помыть. И помыть ванную с туалетом, но это я буду уже делать завтра. Сегодня я устала. Разобрала чемодан полностью и приготовила обед. Красавчик. На обед у меня паста, то есть вот такие вот макарошки и фарш с баклажанами, с луком и с соусом болоньезе, с томатным. Короче, паста болоньезе у меня. И еще в холодильнике салатик, огурцы, помидоры. В общем, все сделала. Хозяюшка молодец. Практически разобрала все после переезда. Ой, фу, после переезда, говорю. После приезда. На улице хорошо. Я приняла душ, потому что душно, жарко дома. Сейчас пообедаем. Артем идет с работы как раз. Пообедаем и будем отдыхать, валяться, смотреть что-нибудь. Такой chill day. Зашли в аптеку и увидели вот такое правильное мороженое. У них было типа без сахара, без молока. Чисто такой веганский какой-то продукт. Вот я взяла с бананом и земляникой, малиной и кокосом. Артем решил попробовать чисто вот такой пломбир. Вот, посмотрим, насколько вкусно. Еще и с пробиотиками. Насколько вкусно натуральное мороженое и чем отличается от обычного. Так выглядит изнутри. Это малина, кокос. Я люблю кокос. Сейчас попробуем. Здесь еще, по-моему, даже ложечка есть. О, точняк. Ложечка. Интересно. Это вкусно. Оно сладкое, при том, что без сахара. Довольно интересный вкус, такой фруктовый. Ну, я чувствую чисто малину, кокоса не чувствую. Но я думала, все будет хуже. Нет, нормально. Правда, стоит оно 120 рублей за вот такой стаканчик. Дороже, чем обычно. Но, в принципе, для тех, кто следит за своим питанием, прикольно. Мы поехали в миграционку и решили заправиться. Вот такие у нас мобильные заправки есть. Типа доставка бензина. Подъезжаешь, стоит машинка и можно прям по дороге заправить. Кстати, Артем говорит, что бензин хороший.
95-й, да, заправлялся? Делали сверку, 95-й показал 96,5 октановое число. Ну, короче, кто знает, Да, поймет. у Я все меня- равно ничего не поняла. У меня Баян работает лучше всего на этом бензе. И многие признают, что вот этот бенз, казалось бы, машинки какие-то, а не заправка. Вот. Лучше всего на нем. Поехали, в общем, в миграционку, потому что паспорт я поменяла, а теперь нужно вернуть все российские отметки со старого паспорта в новый. Дозвониться, конечно, до них нереально, как обычно. Я звонила раз 10, даже, наверное, больше у меня прям в вызовах обозначено, сколько раз я им позвонила. Либо трубку снимают и не берут, постоянно занято, либо поднимается трубка и играет какая-то стандартная мелодия, ну, никто не отвечает. Вот, а так как записаться к ним можно только один раз в неделю во вторник с 2 до 4 часов, а сроки у меня как бы не резиновые, мне нужно делать дальше гражданство, документы, решили поехать сейчас. А я как бы вот после душа с мокрой головой, но, блин, время не ждет, решили поехать и посмотрим сейчас вообще запишут или нет. Сейчас расскажу свое возмущение, мы как бы там, мы съездили. Я зашла, подергала ручку в кабинет, который мне нужен. Там никого не оказалось. Я подошла к девочкам, которые сидят, инспектора в окнах, которых работают с российскими гражданами. В общем, они мне объяснили, что сегодня у того кабинета выходной, потому как вчера, 12 числа, был День России. Значит, выходной день. С негражданами России работают только по вторникам. Соответственно, вчера был понедельник, сегодня вторник. У них выходной, потому что, ну, короче, они сделали так, как будто сегодня вторник, но понедельник, потому что понедельник был выходным. Соответственно, вторник перенесся на среду. Вот приезжайте завтра или звоните завтра и записывайтесь куда надо. То есть именно этот кабинет, он не работает, а все остальные работают. Я абсолютно не поняла логику и не поняла, как мы должны знать вообще эту информацию, если она нигде не отображается. То есть ты пытаешься записаться, у тебя ничего не получается, чтобы не просрать сроки подачи документов своих же. Мы едем туда, а получается у них просто выходной. Вот они так решили по логике сдвинуть день вторника на среду. А мы этого, ну, мы же не в курсе. И мы просто так прокатались туда-сюда. Короче, я возмущена, и ну, это... Как я ненавижу эту канитель, все с документами, это просто трэш. Везде причем, что в Казахстане, что в России, такая тема. Но надо отдать должное, в Казахстане мне очень быстро сделали загранпаспорт. Ну, поменяли, точнее, не сделали, а поменяли. Итак, новый день, новая дорога в Главное управление миграции. Я дозвонилась до нашей. Мне сказали, нужно ехать туда. Там, естественно, никто трубку не берет. Вот собралась. Сейчас выйду, пойду на такси. Вы понимали, лето в Сибири. Вот там солнце, вот здесь вот такая туча. Идет дождик. 15 градусов тепла. Дует ветер. И я вчера была в футболке, кепке и шлепках. Сегодня я в жилетке и толстовке. Вот так вот. Леточка. Здравствуйте. А можно уточнить? Я гражданка Казахстана, получается, по паспорту, и у меня он кончился старый, но там у меня были РВП, прописка. Теперь в новый надо переставить. Я паспорт продлила, и вот эти отметочки надо переставить. Ну, до конца этого 23-го года. Угу. По этому номеру позвонить, да, и меня запишут. Только вы, ну, вы сейчас сырьевой паспорт, если вы уже сделали, значит, вы, получается, и вот это уведомление принесете на прием. Ага. Чтобы подтверждение было. Ага. Так, а если не дозвонюсь, сюда приехать? Дозвонюсь, да? Там сложно, но можно, потому что народу очень много, и край звонит, но
Раз, два, три, четыре, пять. Мгм. Все, мы позвоним. Угу, все поняла. Спасибо большое. До свидания. Так, записалась. И на том спасибо. Девушка очень отзывчивая попала, все объяснила, рассказала. Сейчас соберу все документы и буду записываться. Теперь мне нужно поехать в города переводов и отдать паспорт на перевод и нотариальное заверение. Потом оплатить вот эту пошлину 1600 рублей. И, в принципе, все. Запишусь, отдам документы, и мне проставят все отметочки вот сюда, в новый паспорт, который я привезла с Казахстана. Так, теперь я приехала в города переводов. У них офис находится в городской администрации. Вот такое красивое помещение. И по пути, пока ехала в такси, заплатила сразу госпошлину через Сбербанк. Осталось дождаться перевод паспорта. Все сдала. Теперь можно пойти погулять. Завтра позвонят по готовности, скажут, что может приехать забрать. И, в принципе, буду звонить уже в миграционку, чтобы подавать документы на отметки в новом паспорте. Как обычно, ветер, все растрепалось, вообще все. Погулять я что-то, хотелось очень, но погода, если честно, не для погулять. Мы сейчас все равно будем выходить. Артем подъезжает уже с работы домой, и пойдем выбирать пылесос, робот-пылесос, потому что тот же мы вернули, нам за него вернули деньги, и нужно купить новый. Вот, поэтому пока он едет, мне сейчас нужно быстро покушать. Я очень голодная, я так хочу есть. Вот, сейчас покушаю и будем выдвигаться в магазин. Уже будем покупать не в интернете, а в офлайн-магазине. Здесь у нас открылся новый на районе. Я его показывала, кстати, во влоге, там, где мы выбирали посудомойку, вернее, смотрели. И вот сейчас я поем, и мы тоже пойдем туда. Вкусно и полезно. Здесь у меня паста. Я вчера готовила с фаршем, авокадо и красный сладкий перчик. Приятного аппетита, ребят. Какой-то Кайвал появился за 26 рублей. Так. Honor. Смотри, этот же Кайвал без базы всего 14 рублей. А там тоже, он с базой, да, там? 26. Ага. И вот тоже Кайвал. Но они, наверное, вот мощностью отличаются. А сколько вот у них мощность всасывания еще надо, интересно узнать. И это Xiaomi, да, какой-то уже дорогой. Центр. Поларисы 2600. Полярис, ну ничего, так выглядит. Угу. Вот у него что там, 25 ватт, сухая влажная, 0403, 2600, 150 минут, Wi-Fi. Polaris они немного поумнее будут. Ну Honor, я говорю, он тоже следает, видите. Dyson увидела. 44,5, 55 без скидки. Чё? Такая довольно четкая картинка. Угу. Покажи цвет крышки. Розовенький. Ну, камера не продает, но он такой мега гламурный телефон. Ай. А я вот за 3000 продаю Dyson реплику. Ничем не хуже. Причем это фен, а у меня стайлер. А вот стайлера я Dyson не вижу. Все купили. Взяли, вот дали нам гарантию. На год, да, по-моему, там гарантия. И я зашла в кондитерскую, взяла себе тортики. Хочу, ну и надо отметить покупку, чтобы хорошо работала, чтобы не сдавать ее больше. Чтобы работала, убиралась как надо, и я уже не заморачивалась с этим. Мы уже дома. И тут, смотрите, мне Артем привез что? Это листья смородины. А наша очень хорошая знакомая ему передала, чтобы вот
Я попила вкусный ароматный чаечек. Вы просто не представляете, как она пахнет. Ой, мама дорогая, я не могу просто, это отвал башки, это отвал всего. Я готова обмазаться им вот так, чтобы от меня просто пахло. Вот это натуральный аромат, просто она такой яркий запах. Если вот так еще потереть. Ой, не могу, прям помажусь. В общем, я сейчас буду готовить чай из листьев смородины, лимончика. И здесь еще она передала липу, листья липы. И будет у меня офигенный иммунитетный чай. И, конечно, с тортеллой. Ой, вообще ромовая баба, обожаю, обожаю. Чай попьем и будем настраивать пылесос на уборку. В общем, все, пылесос вроде как работает, на станцию зарядки встал, к Wi-Fi подключились, все, приложение запустили, проверили, все пока работает. Посмотрим через несколько дней, потому что тот первый тоже нормально работал в течение 3 дней, а потом выпал в ошибку. Надеемся, с этим пылесосом таких проблем не возникнет, он будет нормально, хорошо выполнять свою работу и отрабатывать свои потраченные на него деньги. Вот, и на этом я буду с вами прощаться. Заканчиваем влог на этой позитивненькой нотке. И увидимся с вами в следующий раз. Всех была рада видеть. Всем пока.